Короче, всем привет. Новый видосик по сварке. У нас Мерседес лопатой. Что будем варить, переделывать. Получается, вот тут раз дырка. Тут варили, но не доварили. Здесь аналогично. И еще, короче, вот тут вот дыра. Там просто никто ничего не сварил. Хотя машина варилась очень долго, около 8 месяцев, и красилась.